Что вы вернулись, мы продолжаем. Конечно, стихи появляются по разным поводам, но главным двигателем и поэзии, и жизни является, конечно, любовь. Без любви не было бы, наверное, ничего, ни рассветов, ни закатов, ни смысла в жизни, но и стихов, конечно, тоже бы не было. Новый день начинается с доброго утра. Я спешу с ним поздравить тебя раньше всех. Знаешь, небо сегодня нежнее перламутра. Птичий щебет похож на заливистый смех. Ничего, что мороз кружева заплетает. И еще, и поземка еще платит дань февралю. А в душе у меня все цветет, расцветает, потому что твоя, потому что люблю. Я сравнивала линии руки, искала схожесть и найти боялась. Запомнят нас ступени у реки и горизонты. Ветреная ауз. Узоры на ладони таковы, что нам нельзя совпасть с прикосновением. И то, что называешь роковым, лишь тяга к авантюрным приключениям. Как пламя разгорается легко, твой взгляд и голос не проходят мимо. А потому смотри мне глубоко и помни, что не я тобой. Виной всему гранит Робеспьера, ладони перепутанных путей и глаз твоих распахнутых премьера. Мне тобой никак не напиться, этой жажды ничем не унять. Все же скажу. Привет.
такой, например, Париж. До Сены далеко, до моря ближе, но гобелены с видами Парижа нас переносят в город давних грез. Бордовый будуар, волгочий, узкий, он неудобный, но почти французский, и кажется, в Париже мы всерьез. Нас приютит курорт на Черном море, и с ним мы поздороваемся вскоре. Здесь так чудесно, просто благодать. Пока Париж такой, ему мы рады. Нам каждый город словно дан награду. Франция недалеко, рукой подать. Осень рыжим хвостом заметет уходящее лето. И по листьям сощурится на золотой листопад. Сохраним мы потом эти милые наши приметы. Надеваешь кольцо, а с утра забираешь назад. Я сегодня твоя, солнце блик на бокале коньячном, и от нежности млея лисицей пушистой свернусь. Размывает края между радостью нашей ребячей и осознанным опытом с отягощением в грусть. Полыхает пожар из кленовых разлапистых листьев, и отчаянно ветер манисто срывает берез. Щедрой осени дар — это жизнь, словно длинные письма, что пишу тебе снова, сгорая от счастья. Могу пройти, закрыв глаза, не видя края. В любви обманывать нельзя, я доверяю. На территории любви открыты двери, все неприятности твои, мои потери. Удача нужен на двоих, друг с другом рядом. Нам территория любви дана. Которые написаны на мои стихи, они о любви. Их очень много, и мы, конечно, сегодня все послушать не успеем, но я хотела бы вам показать две песни. Одна из них написана в самом начале моей творческой карьеры. И вы ее все прекрасно знаете. Называется она «Лебедь белая». Споет ее сегодня для вас замечательная петербургская певица, с которой мы не так давно сотрудничаем, но «Лебедь белый», наверное, знают все артисты в этой стране. Вот. И сегодня она вам покажет одну из моих любимых песен – «Алена Суркис». Добрый вечер. Просто смотрим.
вынесу в эфир, песню свою спою, но не с тобой вдвоем. Yes.
again.